Рельсы извиваются по снегам скалистых гор, и кажется, будто вас манят горячие источники. Искупаемся? Ты первый. Почему? Не хочу раствориться. Зато здесь тепло в иглу. Добро пожаловать в Миннесоту. Чтобы пересечь ледяные равнины, замерзшие озера, отведать очень дорогих блинчиков. $180. $180? Да. О, это прекрасный блинчик. И покататься на коньках по озерам недалеко от Чикаго. Поезд в самый раз. Степ-бай-степ продукцион. При участии Франс Телевизион и Ушуайя ТВ. Под стук колес. Ведущий Филипп Буглер. Соединенные Штаты. Чикаго. Не знаю почему, но я всегда хотел увидеть Чикаго в холод. В самый разгар зимы. Небоскребы, сверкающие на солнце, их отражение в ледяной воде. Ветер, свистящий по улицам, где люди не задерживаются. А потом скрип коньков на замерзающем озере Мичиган. Это так красиво. На заднем плане виден Чикаго. Лед, конькобежцы. И даже несколько желающих искупаться. Сейчас в Чикаго очень холодно. Почему вы разделись? Мы хотим немного поплавать среди льда. Хотите поплавать? Да, плавать среди льда полезно и для тела, и для ума. Мы купаемся раз в день. Раз в день? Да, раз в день. И вода 1 градус. Ужасно. Это ужасно, ужасно. Вы что, с ума сошли? Нет, не сошли. Но я знаю, как хорошо провести время зимой. Ладно, пошли. Это ужасно, ужасно, ужасно. Кошмар. О боже, там еще и лед плавает. Секрет в том, чтобы глубоко дышать. Холод здесь часть жизни. А когда на город опускается ночь, рельсы и железнодорожные пути становятся очень холодными. Они даже замерзают. Но есть смельчаки, которые посреди ночи отправляются их отогревать. Так в Чикаго избегают аварий. Невероятный способ. Привет. Привет. Это же какое-то безумие. Как вы это делаете? Как поджигаете рельсы? В земле проложена газовая сеть, и газ выходит через трубки вдоль рельсов. То есть это как гигантская газовая плита. Вроде кухонной? Да. Это довольно необычная система. Она спроектирована так, чтобы вы регулярно разжигали костры. Она предотвращает застревание льда в стрелках и помогает растопить лед. А куда девается лед? Проблема в том, что если лед попадает сюда, между двумя рельсами, он там застревает. Понятно. С помощью горелки.
Это не так, как зажигают газовую плиту, где нужно щелкать, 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 пока не проскочит искра и не зажжет ее. Нет, система зажигается вручную, она уникальна. Такая есть только в Чикаго. Да, она уникальна? Уникальна. А когда она появилась? Я точно не знаю, думаю, примерно в 30-х, 40-х годах. Это реликвия, но реликвия, которая отлично работает. Потому что сейчас у нас нет возможности для установки системы подачи горячего воздуха. Осторожно, смотрите под ноги. А можно попробовать? Мне бы хотелось... Да, спасибо. Нужно нажать кнопку. А куда нажимать? Вот сюда. Можно переступать через огонь. Главное, не обжечься. Сюда? Да. Я впервые зажигаю рельсы. Что-то не получается. О, мощно! Горит сильно. Нужно быть осторожнее. Зажгите и здесь тоже. Мне страшновато. Так. Забавно. А поезда проезжают прямо сквозь пламя, или вы его заранее тушите? Нет, поезда без проблем проезжают прямо сквозь пламя. А пассажиры не боятся, когда поезда проносятся сквозь пламя? Нет, совсем нет. Для них это как красивый фейерверк. Пассажиры понимают, что это обеспечивает беспрепятственное движение поезда и их безопасность. Так что это и красиво, и практично, потому что позволяет поезду прибыть вовремя. А как долго вы греете рельсы? Они могут гореть несколько дней. Несколько дней? Или недель. Зависит от погоды. Понятно. И вы никогда не хотели устроить здесь небольшой барбекю? Нет, никакого барбекю. А почему? Не хочу, чтобы поезд переехал мой мангал. Чикаго — это мир холода и поездов, которые не боятся огня. А еще здесь есть знаменитое метро, которое извивается между небоскребами. Здесь его называют Эль, потому что оно надземное, а не подземное. И, конечно же, вокзал Union Station, великолепный и грандиозный. Отражая золотой век железных дорог в регионе, начиная с 19 века, Чикаго является центром для поездов со всей страны. Он очень красивый. Я думаю, это один из самых красивых вокзалов, которые я видел. Он чем-то похож на храм. Колонны. Высота потолков 34 метра. Это что-то невероятное. А еще тут есть статуи. Например, справа та, что с петухом, символизирует день, а слева с совой символизирует ночь. А все потому, что вокзал открыт для путешественников 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. И, честно говоря, больше всего удивляет царящая здесь тишина. Люди говорят приглушенным голосом, что довольно редко бывает на вокзале. А еще есть деревянные скамейки, которые придают залу торжественный вид, усиливая сходство с храмом. Храмом поездов. А на перронах поездов гораздо меньше, чем в середине 20 века, в период расцвета железной дороги. Но один легендарный поезд до сих пор еще курсирует. Empire Builder — это нечто особенное. Привет. Билет. Ваше купе Е6 на первом этаже, место справа. Дамы и господа, дети, мы отправляемся из Чикаго по расписанию через 2 минуты.
На борту я сразу чувствую, что мы сели в этот поезд не ради короткой поездки. Empire Builder — это колосс, который пересечет континент. Он соединяет Чикаго с Сиэтлом и Портлендом. 3350 километров от восточных городов до Тихого океана через север, пересекая великие равнины, а затем скалистые горы. 45 часов пути, 2 ночи на борту. Empire Builder — это приключение. В этом поезде мне нравится множество лестниц, укромных уголков, секретных проходов. Каждый раз открываю что-то новое. Забавно, здесь есть продуктовый магазинчик в хвосте поезда. Привет. Привет. Ваш магазинчик спрятан в хвосте поезда. Это тайный продуктовый магазин? О, это кафе, мой маленький уголок. У каждого товара свое место. Все организовано. И зазывая покупателей, я говорю: «Эй, заходите ко мне, я внизу». А что у вас особенно хорошо продается? Все зависит от того, голодные пассажиры или хотят пить. Часто люди заказывают разные напитки. Какие? Газировка, сок, особенно в конце дня. Пасту с сыром или чизбургеры. Чизбургеры? А вы их здесь разогреваете или как? Да, самый популярный — сэндвич с расплавленным сыром, разогретый в микроволновке. Бутерброд с сыром, разогретый в микроволновке. А это вкусно? Конечно. Как он может быть вкусным из микроволновки? Смотрите, вот он. Видите? Выглядит как сырный бутерброд. Просто положите его в микроволновку и бум! Бум! Мне один. Да, бум! Бум! 30 секунд. Уже все. Видели? Бум! А что значит бум? Быстро, горячо. И взгляните, какой пышный. Горячий? Интересно, вкусно ли? Не похоже, что его разогрели в микроволновке? Или все же похоже? Не похоже. Я очень стараюсь. А как давно вы работаете на этом поезде? В марте будет 20 лет. И вам нравится? Этот поезд для меня скорее удовольствие, чем работа. Я провожу в поезде 6 дней подряд. 3 дня туда, 3 дня обратно, а потом 4 выходных. И вы спите в поезде? Да, конечно. А еще мы проведем ночь в Портленде на вокзале перед обратным рейсом. И вам это нравится? Мне нравятся пассажиры, коллеги. Конечно, я счастлива. А какое самое приятное приключение вы пережили в этом поезде? Я встретила в поезде своего мужа. Что? Я встретила в поезде своего мужа 15 лет назад. Да, это больше, чем приключение. А как это случилось? Однажды он пришел сюда на завтрак. И что? Скажем так, у нас сложились хорошие отношения. В поезде можно путешествовать одному и вести приятные беседы, знакомиться с интересными людьми. Вы не часто видите мужа, если уезжаете на 6 дней. Да, он дома. Но он знал, кем я работаю, когда мы поженились. Так что я провожу с ним 4 дня, а потом он остается с нашими собаками. Он счастлив. Ну что ж, большое спасибо. А я пойду доем этот сэндвич наверху. Спасибо. И вам тоже. Поезд погружается в ночь. И я решил себя побаловать. Мне очень хотелось осмотреть купе с большим спальным местом. Но места осталось немного.
Полка огромная. Но если честно, я еще никогда не спал на такой широкой вагонной полке. Забавно, что в поездах я рад спать на кровати шириной 1,10 м. В реальной жизни это меня бы не впечатлило. Но в поезде ты рад и этому. Так что буду наслаждаться. Я задерну шторку. О, здесь неплохо. Плавное покачивание поезда убаюкивает всех. А на следующее утро мы приближаемся к самым холодным за пределами Аляски районам Соединенных Штатов. У канадской границы все белое. Озера полностью замерзли. Почти минус 20 градусов. Солнце даже не пытается согреть атмосферу. Красиво, но ужасно холодно. Хуже того, вокруг нет уток. Ни одной утки. Все спрятались от холода. Ах, как же холодно. Невероятно. У меня пальцы замерзли. Эти перчатки не годятся, потому что их продувает. Это из-за ветра здесь такой холод. Людей почти не видно. Все замерзло. Дует ветер. Но кое-что меня заинтриговало. По льду озера явно едут люди со своими трейлерами, автодомами. А тут и там, затерянные посреди ледяной пустыни, стоят рыбацкие домики. Но ни одного рыбака не видно. Мне до сих пор трудно поверить, что люди приезжают сюда на выходные, чтобы провести их в своих холодных автодомах. Поэтому я захотел посмотреть, что там внутри. Вы хотите войти? Да. А как внутри? Тепло или холодно? Пойдемте, я позабочусь, чтобы вам было тепло. После вас. Выглядит неплохо, очень уютно. Есть все необходимое. Плита, все для готовки. Гостиная. Есть даже фальшивый камин. Удивительно. Забавно, что сразу чувствуешь тепло. Да, тепло идет сверху. И очень хорошо греет. Этот фальшивый камин греет. Правда? Он дает приятное тепло. Я останусь здесь, а вас отпущу на рыбалку. Ведь на улице холодно. Как вы вообще можете ловить рыбу в такой холод? Сегодня мы не будем рыбачить снаружи. Что, рыбалка отменяется? Нет, рыбалка состоится. У нас есть вот это. Будете бурить лед? Нет, я не верю. Пробурите лунку отсюда? Конечно, пробурю отсюда. Подождите, это же огромная лунка. Вы собираетесь пробурить лунку во льду изнутри прицепа и ловить рыбу, оставаясь в тепле? Да. Так мы и делаем в Миннесоте. Ну, начнем. Готовы? Здесь даже есть емкость, которая собирает лед, когда вы вытаскиваете бур. Я в восторге, меня это поражает. Посмотрите на этот лед. Вы включили обогрев, так что здесь тепло. Но я хочу проверить, холодная ли вода. Пожалуйста. Да, очень холодная. Я зачерпнул рукой воду из озера, пока согреваюсь в этом фургоне. Мы пробурим еще несколько лунок, ведь рыбалка не будет ждать. Хорошо. Ну, пора удивить. Забрасываем лески. Это что, леска? А что на экране? На нем мы видим, что происходит подо льдом. А вот эта рыба, видите? Маленькая красная точка. О, да, она приближается. Мы видим, как рыба приближается к леске. Плывет прямо к крючку. Не могу поверить. Здесь есть даже экран, который показывает, что происходит под водой. Это же просто невероятно.
Она клюнула, клюнула. Это судак. Это невероятно сидеть на диване в гостиной и видеть, как ловят рыбу. Это же совершенно... Клюет, клюет! Думаю, Жак поймал рыбу. Вы тоже поймали? Неплохой улов. Да, это круто. О, нет! Что, упустили? Я ее схватил, но чешуя скользкая, она выскользнула. Это какое-то безумие. Да, это расслабляющая рыбалка. Шикарная. Я правда поражен. Рыбалка обычно связана с пребыванием на свежем воздухе, созерцанием природы, удочкой в руках, ощущением движения. Здесь же мы лишены всего этого. Мы те счастливчики, которые зимой могут уединиться в этом роскошном ледяном замке, как мы его называем, чтобы комфортно рыбачить. А летом взять лодку, выйти на озеро и забросить удочки на открытом воздухе. И рыбе некуда деваться. Да, она получает несколько месяцев покоя и тишины, но не более того. На замерзшем озере рыбаки сидят в своих автодомах. Но, можно сказать, им не хватает общения. Все как будто держатся особняком. Хотя нет. На озере есть все, что нужно. И даже хижина, которая служит местом встречи, и бистро. Это в буквальном смысле что-то вроде иглу. И внутри люди. Вот такая Америка. Удобство есть даже посреди льда. Люди собрались у костра. Привет. Здравствуйте. В этом баре теплая атмосфера. Здравствуйте. Здравствуйте. Я правильно сказал? Вы говорите по-французски? Нет, к сожалению, нет. Только бонжур и сакарблю. Сакарблю? Ну, что-то вроде того. Сакарблю. Это звучит как ругательство. Он знает два слова по-французски, второе — сакарблю. А где вы услышали это «сакарблю»? В детстве я смотрел фильм, кажется, это был «Красавица и чудовище». Диснеевский фильм. Значит, вы знаете «сакарблю». Бонжур. И что еще? Ну, еще одно слово. Вы говорите по-французски? Конечно. Здесь царит прекрасная атмосфера. А кто эти люди? Местные жители, туристы, гости. Мы же посреди озера. Кто они? Рыбаки, туристы, местные жители. Мы работаем вместе. Сюда приехал наш босс, а мы с ним. Мы рыбачим, катаемся на снегоходах, а вечером выпиваем. Вам тоже стоит. Попробуйте. Хотите рюмку шот-мино? Что? Вы никогда не пробовали шот-мино? Нет. Шот-мино нашему другу. А что это такое? Увидите. Судя по тому, как все оживились, я чувствую подвох. Мне страшно. Все будет хорошо, это как есть рыбу. Вы же ели рыбу, да? Ну, отлично. А что такое мино? Это маленькая рыбка, как мальки. Мино. Мино. У нас мино — это котенок. Мино. Мино — это котенок. Да. Мино — это котенок. Правда? Вы шутите? Котенок. О, боже, что это? Я чувствую подвох. Чувствую подвох. Итак, что же это такое? Живая рыба? Да. Шот-мино. Это мино. Это мино, приманка. Мы используем их для рыбалки или для шота. О, боже, живая рыба. Бедняжка. Как это ужасно. И что теперь делать? Ваше здоровье. И добро пожаловать в Миннесоту. Это что, нужно пить? До дна. Нет.
Нет. Ваша очередь. До дна. Это какое-то безумие. Да. Не выплевывайте. Не могу сказать, что мне понравилось, потому что там рыба, и вы глотаете ее целиком, не чувствуя вкуса. Так в чем же цель? Ну, как мы здесь говорим, это способствует росту волос. Это что, научно доказано? Завтра увидите. Правда? Похоже, вас интересует не только рыбалка. Да, вы правы. Итак, чтобы быть настоящим мужчиной из Миннесоты, нужно пить его каждый день, каждую неделю. Нет, раз в год, только на рыбалке. Дома вы этого не делаете. Это было бы странно. Это первый раз, когда мне говорят, что рыбу нужно употреблять раз в год. Спасибо. Добро пожаловать в Миннесоту. Вы великолепны. После небольшого рыбного аперитива, не чаще одного раза в год, я на следующее утро снова сажусь на свой поезд. Empire Builder. Привет. И на этот раз мы отправляемся к скалистым горам. Через эти горы проходят несколько железнодорожных линий. Мне всегда казалось, что американские поезда среди снегов выглядят впечатляюще. Мне нравятся их стальные вагоны, прочные, надежные, внушающие доверие. Мне даже удалось найти в поезде работника железной дороги, который мне многое объяснил. Что мне нравится, так это внешний вид этих поездов. Нержавеющая сталь, которая характерна для Америки. Вы знаете, почему американские поезда именно такие стальные? В 1971 году в США появились пассажирские поезда, и первоначально старые товарные вагоны переоборудовали в пассажирские. Некоторые из них снаружи были стальными. Это довольно прочный материал, крепкий, надежный и соответствует американским стандартам безопасности. Здесь же пути в основном используются для грузовых перевозок большими поездами. И кроме того, в Соединенных Штатах мы привыкли строить тяжелые, прочные, мощные вещи. Спасибо. На борту уютная атмосфера. Снаружи холодно, а внутри тепло. Здесь некоторые играют в карты. Привет. Здравствуйте. Привет. Во что вы играете? Мы играем в гольф, но картами. Это карточная игра в гольф. В поезде довольно удобно. Вы играете в гольф в карты? Необычно. И менее утомительно. Именно. Это избавляет от необходимости махать клюшкой в поезде. Ясно. Отлично. А почему вы решили поехать на поезде? Посмотрите на погоду. А вас это не волнует. Мы в поезде отдыхаем и наслаждаемся поездкой. Мы путешествуем вместе, это первая поездка на поезде. Обычно мы ездим на машине. Поездка на поезде занимает больше времени, зато без стрессов, и можно наслаждаться пейзажами. Это ваша первая поездка на поезде? Вообще первая? Да, для нас обоих. Наш первый опыт. Как крещение. И каковы же первые впечатления? Это расслабляет. И мне нравится, что в отличие от самолета можно встать и походить. Я вижу у вас бинокль. А зачем он вам? Для наблюдения за дикими животными, такими как лоси, волки, чтобы увидеть их вблизи.
Вам удалось кого-то увидеть? В эту поездку нет, но раньше да. И довольно часто. А зверей легко увидеть из поезда сейчас, во время поездки? Нет, когда поезд движется слишком быстро. Но когда он останавливается или замедляет ход, то можно. Понятно. Большое спасибо. Удачной игры в гольф. Поезд въезжает в скалистые горы. Это массивный горный хребет. Великий природный барьер, который разделяет Соединенные Штаты надвое, с севера на юг. Скалистые горы — это совершенно другой мир. Дикий. Царство природы. Зима демонстрирует всю свою силу и величие. Я нашел себе компаньона для прогулки по снегу. Чтобы отправиться в эти горы, лучше идти с тем, кто имеет опыт. Особенно в районе Йеллоустоуна. Потому что здесь под снегом магма всегда рядом. Супервулкан раскинулся у наших ног. Я нахожусь в мире, замерзшем, но дымящемся. Мире замерзшем и горящем. Мире, который извергается, грохочет, угрожает. Зимние прогулки в Йеллоустоуне – это долгие переходы по белоснежной пустыне с внезапными вкраплениями невероятных цветовых пятен, таких как теплые водоемы, которые манят вас, когда вокруг царит ледяной холод. Хочется искупаться. Пойдем? Вы первый. Почему? Это очень опасно. Слишком горячо. А какая температура воды в этом голубом бассейне? Думаю, около 90-95 градусов. Но на глубине достигает и 100. Вода практически кипит. Это убивает все бактерии. Вот почему вода такая прозрачная, насыщенно голубая. Однако по краям вода холоднее. Поэтому бактерии могут там размножаться. И именно это придает ей оранжевый, желтый и даже зеленый цвета. Каждый оттенок цвета – это оттенок бактерий. Да, именно. Тогда не станем здесь купаться. Мы обожжемся. Водоем наверху выглядит спокойнее. А там есть пузырьки, как в джакузи. Для вас, но не для меня. И он не ошибается. Это восхитительное бурлящее джакузи обладает особенностью растворять тела, которые вы в него погружаете. Оно очень-очень кислое. В 2016 году турист захотел проверить температуру одного из горячих источников Йеллоустоуна. Он подошел слишком близко к краю и упал в воду. Насколько я понимаю, он заживо сварился. И постепенно из-за сильной кислотности все его тело растворилось. И он что, исчез? Насколько мне известно, рейнджеры нашли только останки его вещей, включая шлепанцы и сумку. Это был настоящий шок для всех нас. Йеллоустоунский парк великолепен, но он смертельно опасен. Именно это и делает Йеллоустоун очаровательным. Он очень дикий, очень спокойный, и в то же время в нем таится опасность. Именно. Обманчивый. Вот слово, которое лучше всего описывает Йеллоустоун. Да, это обманчивое место, потому что оно невероятно красивое, но в то же время дикое и опасное. И не будем забывать, что этот великолепный пейзаж был сформирован вулканом, супервулканом, который до сих пор активен. У нас под ногами. Обманчивый. Это слово лучше всего описывает Йеллоустоун. Йеллоустоун — коварное место. Здесь всегда нужно быть начеку,
потому что за поворотом дороги можно наткнуться на бизонов. Да, настоящих бизонов, таких, какие водились во времена ковбоев и индейцев. Здесь их больше 6000. Одно из самых больших стад в Северной Америке. Почти все они были истреблены. Считается, что их численность резко сократилась с примерно 30 миллионов до менее чем 1000 в 19 веке. Небольшое количество выжило в Йеллоустоуне, и сегодня программа сохранения позволила им вернуться в большом количестве в свою естественную среду обитания. Это волшебно, завораживающе. Я решаю остаться в мире скалистых гор в горах, но немного южнее, в Колорадо. Зима все еще продолжается, но снега немного меньше. Цвета меняются с белого на красновато-оранжевые оттенки. Я остаюсь, потому что слышал, что здесь есть особый маленький поезд. И этот маленький поезд тоже оранжевый. Добрый день. Здравствуйте. Прошу на борт. Сюда? Да, спасибо. Поездка по железной дороге Роял Горж – одно из самых захватывающих железнодорожных путешествий в Соединенных Штатах. Исключительные виды на Дикий Запад. Вагон-ресторан, напоминающий закусочную 50-х годов. Бар, похожий на таверну на рельсах. Но самое главное, и это изюминка поезда – вагоны с открытым верхом. Верхняя площадка, как большая терраса на крыше, где можно потягивать напиток на солнце, на свежем воздухе, параллельно любуясь скалами каньона. Это просто восхитительно. Посмотрите на это ущелье. Королевское ущелье.